Привет, с вами Славик и... Да, сегодня мы будем играть в игру Битва против Муханта Что Дима всего лишь... Извините. Я просто немножко там подболел. Кстати, если что, мы с Димой одноклассники. Так что, может, мы часто даже будем снимать видео и вылаживать вместе. Извините за нечетность. Просто это я снимаю на телефон, как и Дима. На компьютере я не могу снимать у меня на компьютере не работает. Знаете, я... и заходить на сервер, там, когда Дима разговаривал про него, то там мы админы, так мы будем разыгрывать. Там очень клевые сервак больше 3000 людей на сервере а так максимально 5000 так что заходите мы создатели если что если что мы дадим ресы. а так заходите и подписывайтесь на наш Димы ставьте лайки и зовите друзей на наш канал так будет веселей всем нам вы нам поможете а потом... Ну. Извините, что я так долго молчу, просто нечего говорить о чем. Ой, извините. Так. Тут у нас не везет в этом бою. Не везучий всегда. Тройка. Ой, Бог любит троицу. Так что я, может, даже буду записывать всякие э, игры. Может даже скоро сниму майн. И сейчас с когда приду к нему в гости. Извините, что у такая нечетность. Просто сами понимаете играть сложно. Может, следующее я в одном видео запишу две игры. Это кликеры и вот эта вот игра. Эта игра может быть недолгой. Я ее всегда проходил очень быстро, когда я играл в первую часть. Но сейчас она должна быть сложнее. Это вторая часть. Так что я постараюсь выиграть у этого босса. Осталось у него совсем чуть-чуть, если он не захилиться. он поставил защиту. Блин, нам не попался хорошо, да, так что придется бить слабым. И придем, блин, он очень слабый. Извините за неполадки. Кстати, я, может, завтра тоже сниму видосы. Так что а Может даже к Диме приеду. Если смогу. О, круть. Нам дали какие вещь Даже очень. О, уже четвертый круть. Мы. Крутым. Так вот, и давайте атаку больше сделаем. Мы будем очень сильные. Вот уже начинается бой с каким-то пауком мутантов. И мы его оглушили, это хорошо. Теперь ударим пастью. Это ж офигеть, как круто. Мы его убили, ес! Yes! Двух ударов. Ура! Если так дальше будем продолжать, то мы выиграем. Кстати, подписывайтесь еще на канал Настя Поведайчик. Она снимает видеоролики про, ну, как сделать лаву, кислоту там. Прикольные, короче, видеоролики. Подписывайтесь на нее тоже, ставьте лайки. Извините, что я так часто буду молчать на видео, потому что нечего о чем говорить. Кстати, у нас с ним почти одинаково ХП, но у меня больше. Этот паук выдался чуть-чуть слабее, чем тот, но мы все равно его должны выиграть. Нам попадаются довольно хорошие удары, так что должно все в порядке быть. Извините, что так считается камера. Она новая, еще не успела до конца установить. Такое себе дело. Да, конечно, она... о! сейчас мы его, ее заглушим. А дальше мы ее убьем решением. То же самое. Все, мы ее выиграли Так надо быстро проходить если будет очень мало времени, что я буду проходить эту игру, то я может даже засниму еще другую, как всегда кликер или что-то другое. Кстати, еще подписывайтесь и ставьте лайки на других каналах, например, Аид это Владислав, очень крутой канал и еще и Ивангай